решили мы порыбачить в нашем долгом путешествии. На рыбалке, на Байкале рыбалка немного необычная. Ну, во всяком случае, у меня такого еще не бывало. Что мы делаем? Озеро спокойное, дно заиленное здесь, да, будет там крачки всякие, прочие штуки. Что мы делаем? Мы упираемся носом в берег, в скальник, раскручиваем сзади винт и создаем искусственную реку, которая поднимает там всяких рачков, бекарасиков, и рыба идет охотно в эту струю, им течение там хорюску нравится, и вот они будут в эту речечку заходить, кормиться, а мы в этот момент их пытаться ловить. Ой, какой пролив. Ну что, пойдем разматывать удочки. Я сделал. Молодец. Программа минимум. Как раснутый его так подцепил, это ладно. Кто это был? Захариус это только тут. Ага. Кажется, кого-то поймали. Кто-то точно есть. Ой, господи. Не, ну что? Нет, ну это, в принципе, рыба, но, кажется, я его уже третий раз отпускаю. На Байкале это не рыба. Ой! Магически. А кто такой? Давай, до свидания. Итак, у нас тут прямой репортаж с места рыбалки. Здрасте. Смотрите, кого мы там наловили. Ну, так прикольно хвостиками там дрыгают. Меня обливают. На улице, как вы видите, для нас не жарко, нифига. Нет, тут ветер просто, как бы, ветра нет, нормально. Ведро там в лодке принесите. Это что такое? Что, окунёк? Ой. Добрый какой-то. Хорош. Поперла рыбалка.
Буль? Здесь холоднее, чем я думал. Ну, это очень круто. Ого.